Привет всем! Привет всем! Здоровым, больным, веселым, худым, полным. Я хочу вам показать сегодня, как я лечу последствия после гриппа. Голос слышите у меня? Немножко похрипывает. Ездил вчера к дочери, отвозил ей заготовки, тут домашние продукты. И она передала мне вот такую вещь. Вот кот вам тоже машет рукой. Привет, привет, привет. Привет, привет, привет. Вот такую штуку. Ингалятор, медицинский компрессорный небулайзер. Профессиональное и быстрое лечение. Швейцария, производство Швейцария. Говорит, вылечились, они тоже все болели и все вылечились прекрасно. Вот я показываю, как надо им пользоваться. Значит, вот сам этот аппарат. К нему вот такое устройство. Вот видите, одевается на лицо. Сразу и рот, и нос закрывает. Трубка с распылителем, с самим ингалятором. Вот сюда заливается жидкость. Вот сюда вот с трубочкой. Жидкость. Натрия хлорид. Вот, пожалуйста, смотрите. Натрия хлорид. Заливается сюда. Есть специально шприц. Шприцом. Примерно, 2 кубика. 2 кубика. Сейчас я наберу, вам покажу. Вот я набрал, видите? 2 кубика натрия хлорид. Заливаю вот в эту емкость. Вот она, емкость. Тут есть точка деления. Но я знаю так, 2 кубика залил. Раствор делается 1 к 1. Затем беру лазолван. Открываю его. Здесь капать надо. И капаю. 40 капель. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Вот, это будет соответствовать примерно тоже 2 кубикам. 2 кубикам. Все. Вставляю. Вот эта емкость уже, она наполнилась. Вставляю сюда распылитель, рассеиватель с намордником. Закручиваю его. Опа. Одеваю себе на мордень. Вот, я вам показываю, как я выгляжу. Вот так вот одеваю. И включаю аппарат. Процедура длится примерно 20 минут. Лечитесь, друзья, не болейте. И чтобы весь Новый год прошел у вас в хорошем настроении, в здравой силе, таком, в здравом тонусе. Пока всем.